Добрый день, ребят, на канале «Все обо всем». Хочу сегодня поговорить о рулевой рейке. Так как работаю в данной сфере, имеется опыт. Частые вопросы клиентов, да и вообще частые вопросы, что это рейка, не рейка, как определить. А, Обсудим сегодня гидравлическую рейку. Гидравлическая это самое простое вот с такими трубками. Если трубки такие подходят, вы видите, это так самое банальное, да, и у вас есть насос ГУРа, значит, это там гидравлика. Иногда устанавливается рейка, то есть без этих трубок, она механическая, то есть вот просто без этих. А трубки приходят вот сюда на силовой агрегат, то есть он дополнительно на рулевой рейке. Такой тоже бывает, но редко, но бывает. То есть вращается сам механизм, вращает вот эту часть поворотную. Три, наверное, скажу, наверное, 5 самых, наверное, симптомов и проблем на рулевых рейках, которые допускают владельца. Первое, вроде самое банальное, пыльники, да, вот эти резиновые. Ну, что там, ерунда, пыльники. А вот пыльники являются одним из важных проблем, так как когда они трескаются, сюда попадает влага. Когда вы выкручиваете первичный вал, шток выходит сюда. Внутри здоровый, вот здесь находится шток перепускной. Здесь прокладки находятся, сальники и со втулками, с уплотняющими, так же, как и с той стороны. Естественно, попадает влага, начинает со временем коррозия, и вы как наждаком начинаете все втулки подрезать. Соответственно, течь. Также из-за проблемы из-за вот таких вот хомутов, вернее не таких, вот эти хорошие хомуты. Видите, как они плотно отжаты. Все четко облегает, все четко сделано. Если же у вас какие-то там пузырики появляются или еще что-то, это плохо. Такой же будет исход, как и в первом. Тяги рулевые. Могут рулевые тяги постукивать. Наконечники также выводят из строя рулевую рейку. Большой люфт в наконечниках, начинаете долбить и разбивать рейку. Также бывает изношены вот эти втулки посадочные, это которые крепится сама рейка. Первичный вал. Здесь получается главная пара. И вот эта вот главная пара, вот эта шестерня, которая шток крутит, вот, влево-вправо там такие шестерни. Я вам сейчас покажу. Получается износ большой, и, соответственно, здесь большой люфт появляется. Потому что машина в основном едет прямо, разбивается именно центральная пара. Плохая жидкость ГУРа. Давно не меняли, начинается фракт разложения в шлангах, шланги начинают засорять каналы, может привести к поломке ГУРа, к плохо перепускать будет. Также внутри вот здесь тефлоновые прокладочки находятся, также их износ. Но, наверное, самые основные моменты я рассказал. А диагностировать можно... также здесь еще башмак поджимной. Вот он. Башмак поджимной нужен для чего? Для того, чтобы ослабить или усилить самого хода штока. То есть, если вы его перетянете, вы будете руль крутить, как будто как на КамАЗе без гидрача. То есть он поджимает основной вал. Так что, то есть вот эта вот пара, которая вот здесь находится, вот она его поджимает. То есть, чтобы не было люфтов, так сказать. С завода они идут в основном все пластиковые. Если там уже стальная или какая-то железная, наверное, скорее всего, рейка перебиралась. Также иногда бывает. Вот здесь вот и устанавливаются алюминиевые трубки, а вместо стальных тоже это беда. Должны быть стальные трубки. Алюминиевые часто не выдерживают, гниют и, короче говоря, как-то так. Что еще? Использовать хомуты. Вот здесь вот такие быстрозажимные. Поэтому, в принципе, наверное, все самое основное. Диагностировать можно как? Рулем чуток пошатав. Если колею держит хорошо, значит, скорее всего, люфта нет. Если люфт на малых оборотах есть, значит, на малых, в смысле, не без перестроения и до того, как машина стоит. Стуки. Машина проверяется вообще не на подъемнике, на рулевой рейке, а наоборот, на четырехстоечном подъемнике. Только когда все 4 колеса опущены, чтобы можно было нагрузку рассчитать, чтобы пошатать. Нужно тяги шатать. Туда-сюда, влево-вправо, вот так вот.
Вот. И если биение самих всех, если есть, иногда бывает еще стойки стабилизатора подстукивают, иногда бывает подстукивают пальцы. Вот. Но в основном биение влево-вправо, стук при резком повороте влево-вправо, так садитесь за руль и так вот. Если есть стуки, значит тоже проблема, скорее всего, в рулевой рейке. Ну и так основные моменты, наверное, рассказал. Вот. Ну, течь, стук, люфт. Все, в принципе, все остальное. Ладно, спасибо, ребят, что были на канале «Все обо всем». Это сегодня рассказал про гидравлические рейки, потом, может быть, расскажу про механические. Как-то так. Все хорошего, пока.